Ну хорошо. Плохих актеров нужно писать проще. Это единственное, что я скажу. Действительно, если, если, если вы э, пишете на вот этот маркет, и если, если считаете, окей, вот это я напишу фильм, мы будем тут снимать с ресурсами, которые тут есть, тогда я бы посоветовал, ну, я не знаю, я сказал, так писать проще, как писать проще. Эм, не, давайте писать, значит, э, так, э, как Бастер Китон писал, чтобы были Dead чтобы больше было нейтральности в них. Не нужно, чтобы кто-то рыдал. Ну, это сначала так подготовишься к этому. А если ты уже попал э, в ситуацию с хорошим сценарием и плохими актерами, тогда много-много тогда нужно поправлять. Но это в рекламе я все время так делал. В рекламе иногда я, я набираюсь на, на 22 дубля. 23 дубля, особенно с детьми или, или с стариками. С стариками обычно нормально, потому что у них достаточно опыта, или, если, они степанутые. Но, но, например, это всегда это так, но, сначала выпей, потом поставить. какого типа, знаешь? А, окей, и, это идет, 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 но это реклама, это, это механический. А, не знаю, как ответить честно я, не, у меня нету, а, нету а, такого быстрого а, а, волшебного ответа к этому я бы хотел бы мучайтесь а